Привет! Куда мы все стремимся во время отпуска? Конечно же, на море. Так давай туда отправимся вместе. Лично я стараюсь делать на море много зарисовок, потому что они хранят в себе больше эмоций и воспоминаний, чем любая фотография. На этом курсе ты научишься рисовать яркие морские скетчи, зарядишься хорошим настроением и отлично отдохнешь. Мы отправляемся. Ты с нами?